Простой в приготовлении, легкий салат с морепродуктами и сыром – это прекрасный вариант для обеда, ужина или для праздничного стола. Салат заправляем маслом и лимонным соком. Морской коктейль используем замороженный, предварительно отварим его 3 минуты. Добавим салатные листья, помидоры, огурцы, также используем сыр фета, он прекрасно сочетается по вкусу со всеми ингредиентами. Подавать салат можно самостоятельно либо с гарниром, например, с рисом. Морской коктейль 180 грамм. Салатные листья – 30 грамм. Помидоры – 100 грамм. Огурцы – 100 грамм. Сыр фета – 80 грамм. Масло растительное – 2 столовые ложки. Сок лимона – 1 столовая ложка. Соль – по вкусу. Перец – по вкусу. Количество порций – 2. Подготовьте ингредиенты. Морской коктейль отварите заранее 3 минуты, остудите. Помидоры и огурцы сполосните, просушите, нарежьте небольшими дольками. Чистые салатные листья порвите руками и выложите на тарелку, в которой будете подавать салат. Поверх салата выложите морской коктейль. Также добавьте в тарелку нарезанные огурцы и помидоры. Приятного вам аппетита!